Astov PS7363. С названием и цифрами все очень просто. PS — это прямое стекло, 7363 — это размер стекла. Это прямая топка, не очень большого размера, но при этом с подъемным механизмом. Если говорить о конкретных преимуществах этой топки, то в первую очередь это чистое и красивое горение. И с помощью той регулировки, которая есть на камине, вы можете выставить нужный уровень пламени и, соответственно, получить либо ту картинку огня, которая вам нравится, либо тот режим отопления, который подходит для вашего помещения. Кроме того, у Astov можно выбрать и у этой топки различные варианты футировки. Она подойдет под любой интерьер, и поэтому эта топка является на сегодняшний день одной из самых интересных и ходовых на рынке, и я думаю, что эта тенденция еще сохранится в течение многих лет.